человеком согрешения их, отпустите вам, Отец ваш Небесный, а ли не отпущаете человеком согрешения их, не Отец вас вот отпустит вам согрешения ваши, их даже поститесь, а не будете явно же лицемеры, Все своя, я уже лицемеры, сетующие, умрачают болица своя, якуда явятся человеком постящийся. Аминь, Глаголю вам, яково восприемлю мзду свою, Ты же постяся, помажу голову Твою, лице Твое, умы, яко дань, я вишеся человеком постяся, но Отцу Твоему и же в тайне, и Отец твой в тай, отец свой видят в тайне воздаст тебе яви. Не скрывайте себе сокровищ на земли, И где же червь, и тлят лит, И где же татья подкапывают и крадут. Скрывайте же себе сокровища на небеси, И где же ни червь, ни тлят ли? И где же татья не подкапывают, не крадут. И где же, бо, есть ваши». Тут будет и сердце ваше. митрополита Киевской и всей Украины, и Господина нашего Высокопреосвященнейшего Луку, митрополита Запорожского и Мелитопольского, да поменит Господь Бог во Царстве Своем всегда мне присно в веки Преосвященная Митрополита, митрополиты, архиепископы епископы, весь священнический монашеский, диаконский и иноческий чин – Бог храни мою державу нашу, Украину, власти и воинство и всех православных людей и я, всех труждающихся, очтущих, поющих, святом храме всем, жертвователей, благоукрасителей, благоустроителей святого храма сего, всех ненавидящих, обидящих, злословлящих и любящих нас, вас и всех православных христиан, дабы мне Господь Богу Царствие Своим всегда не присно. 所以就是我。 Небесное Отечество до силы си, И гонение терпели в аду, что молитесь, а под его душу, но претерпел. Неблаговений, молитесь о побеге по положению к Христу, Спаси все душом, ношей. Да. Я вижу, как попросили прощения стало легче на душе, радость не. Наславляю всех наполовину. Бог. С Богом.